Вот и настал долгожданный праздник, к которому мы усердно с вами готовились. Мы решили объединить два праздника, 23 февраля и 8 марта, и назвать его Февромарт. Он посвящен дедушкам и бабушкам, папам и мамам, мальчикам и девочкам. Димочка, выходи, солнышко. Громко. Вот. Вот и мы подождем, тоже в ванну пойдем. Будем. Будем танки изучать, будем небо покорять. Будем. Мы свою Отчизну? стихну охранять и защищать. Умничка. Арсений. А что же ты скажешь? Аккуратно. Защитники. Защитники Родины, вас поздравляем, улыбок вам теплых и мира желаем. Хотим и на вас быть, конечно, похожи, хотим охранять нашу Родину тоже. Кирочка, бегом, Кирочка, сюда. Маратик, несем, Маратик, несем цветочек. Молодцы, мальчик. Кирочка, убирай цветочек. Предлагаю нашим будущим защитникам и защитницам показать, какие они смелые, ловкие и сильные, и поиграть в военные эстафеты. Готовы? Да. Сейчас расскажу. Так, Максим, садись. А из этой команды у меня пойдет Дима с сестры. Сейчас мы проверим нашим мальчикам медведь машины. Так. Ты держи. Пока держи, подожди. Так, кто быстрее приедет к назначенному пункту назначения? Гараж. Ну пусть будет гараж. Хорошо, пусть будет гараж. Держи. Так, стоп. Готовы? На старт, внимание, поехали! Поехали! Стоп! Надо закручивать до конца.
все старались, ездили очень быстро. А мы сейчас посмотрим, как девочки. А мы посмотрим, что с девочками. Максик, спасибо. Обязательно. Так, хорошо. Сюда садится. Заринка, садись. А все А все тут. Вот сейчас нет, а в группе все по очереди покатаемся. Хорошо? Ну и девочки, сейчас мы посмотрим. Я помогать никому не буду. Готовы? Да. На старт. Внимание. Поехали. Ничья. Согласны все? Ничья. Я думаю, что ничья. Почему мальчикам нельзя? А потому что у нас всегда побеждает что? Дружба. Но настоящие защитники и защитницы должны не только быстро управлять машиной, но и быть меткими и внимательными. Сейчас мы посмотрим. Так, команда Киры. Вставай, Кира. За Кирой повернулись, встали. За Кирой. За Кирой. Ребятки, Матвей, Зарин. Бегом. И команда Варвары. Скорее. Встаем, задыхаем. Так, внимательно. Бросаем. И обходим. Встаем. Готовы? Стоп, подожди, готовы? Да. Так, внимание, начали. Все, уходим. Команду построились. Смотрим. Ну, чуть-чуть почти вот рядышком лучше. Почти попали. А у нас 2. 0-2. Эта команда как раз молодцы, более меткой. Димочка, смотри, пожалуйста. Остальные присаживаются на места. Остальные присаживаются на свои места. Молодцы! Вы отлично справились с заданием. А сейчас я загадаю вам загадку. Будьте внимательны. Условия помните, загадку дослушаем до конца, а потом только говорим отгадку. Хорошо? Готовы? Если снег повсюду тает, день становится длинней, если все зазеленело и опять звенит ручей, если стал теплее ветер, если птицам не до сна, если солнце ярче светит, значит, к нам пришла весна! Молодцы! Наступила весна. А вместе с ней замечательный, чудесный праздник мам, бабушек и всех девочек. От всей души мы их поздравляем. Желаем здоровья, веселого и праздничного настроения. А мальчик, выходи, солнышко. Маля, выходи. Маля. Слышишь? Умничка, говори. Под солнцем весенним растаял снежок, и выглянул первый подснежник цветок. Он подтянулся, головку поднял, весна наступила, подснежник сказал. С теплыми весенними лучами солнца нам хочется петь и танцевать. Мы сегодня нарядились и готовы танцевать! Выходим в песенку. Встаем, полукруг, встаем, ребята. Пойдем, солнышко, пойдем. Кирюша, пустите, пожалуйста, ребята. Кира, ближе к случаю воды. Весна случится волна, поет на все лады, горят на солнце стекла и
Молодцы. Садитесь, ребятки. Так, ребятки, сейчас выходит ко мне Зарина, Сережа, Аркадий, Вероника. Сережа, как ты. Давайте вот так вот. Давайте уже вот так ставим. Давайте. Зариночка рядом с Сережей. Аркаша рядом. Вот, все. Остальные сидим и слушаем. Солнышко ласково светит, птицы сегодня поют. А самый хороший на свете, о маме своей говорю. Ничего, красиво, Сережа, ничего, красивую маму. Ты чего красивую маму в этот солнечный денек? Пусть они гордятся нами, мама, здесь я твой сынок. Тут и я, твоя дочурка, посмотри, как подросла. А еще совсем недавно крошкой маленькой была. Здесь я, бабушка родная, полюбуйся на меня. Любишь ты меня, не знаю, драгоценная моя. Ну, цветы ведь правда, мама, говорим об этом прямо. Мы для мамочки растем, мы для мамочки цветем. Я у мамы солнышко, зайчик, медвежонок. Я у мамы маленький, ласковый котенок, аленький цветочек, крошка золотая. И, конечно, я у мамы самая родная. Нет сегодня места скуки. Посмотрите, танец уж. Он веселый, он хороший. Приготовьте бить в ладоши. Молодцы. На танец, ребята, хоть на танец. Дочки, сыночки, бегом, дочки. Я здесь. поздравляем не только наших мам, но и наших ласковых и добрых бабушек. Ярославочка, выходи. Выходи, солнышко. Я живу с волшебницей, чудо-мастерицей, что ложится за полночь, а встает как птица. Это моя бабушка, добрая такая. Лучше я из
крутая. Маратик. Маратик. Ну что я бабушку люблю, ну что рисунки ей даю, ну что нет ее добрей. И нет красивей и милей. И нет красивей и милей. На 8 марта подаю лучшую. Крепко поцелуй. Съем ее оладушку, чтобы я не сердилась. Чтоб не сердилась. Съем ее оладушку. Я ее Оладушку, чтоб не сердилась бабушка. Молодец, умничка. Присаживайся. Идем. Идем, держи. Вставай, громко, давай. Она царица в доме, главнее всех. Она забота, радость, да просто лучше всех. Мы с бабушкой любимой часов не замечаем. Нам весело, прекрасно, ни капли не скучаем. Молодец. Наконец-то все рожной, не посмотришь мой секрет, потому что для бабули нарисую яблоки. В ложе асы Маргаритки ялка спрыгнут на открытки. Напишу я бабушке, как ее люблю, что ее оладушки я всегда хвалю. Хорошо, что все заснули, за окном уже рассвет. Я люблю тебя, бабуля, и даю тебе букет. Умничка. Саша, спасибо. Наши дети так упрямы, это каждый знает сам. Говорят им часто мамы, но не слушаем мы мам. Танюша под вечер с прогулки пришла. Сажайся. Танюша под вечер с прогулки. И куклу спросила. Дочка дела. Опять ты залезла под стол и посела. Опять ты залезла под стол и посела, опять посидела весь день без обеда. О, с этими дочками после беда. Скоро ты будешь, как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватушка. Корми куклу. Танюшина мама с работы пришла. И Таню спросила. Как, дочка, дела? Наверное, опять заигралась в саду. Опять ухитрилась забыть про еду. А деда кричала бабуся не раз. А та отвечала, что сейчас, да сейчас с этими дочками просто беда. Скоро ты будешь, как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватрушка. Корми дочку. Мамочка. Присаживайся, дочка. Тут бабушка, мамина мама пришла. И маму спросила. Как, дочка, дела? На винной больнице за целые сутки. А те еды не нашлось ни минуты. А пиццу съел, хоть посыпать. Нельзя же весь день сидеть без обеда. Уж доктором стало, а все не почет. С этими дочками уж беда. Школа ты станешь, как спичка худа. Иди-ка обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватрушка. 3 мамы в столовой сидят, 3 мамы на дочек глядят. Что делать с дочками упрямыми? Ох, не просто быть мамами. Ох, не просто быть мамами. Других воспитателей поздравить сегодня хотим. Мы похожи на добрых волшебниц. С вами легко нарасти. Вы играете с нами в игрушки. Мы устали теперь читать. Вова снова нам печет ватрушки. Няня мягко стелит кровать. За проказы на нас не в обиде. Мы умеете много прощать. Мы устали теперь, что мы это видим. И как маму хотим вас обнять. Звонко
звонкой песенкой всех поздравляем. Как весенние птицы споем. Вам здоровья и счастья желаем. Долгожданной весной, с женским днем. Следует песенка. Наш мы завершаем. И хотим вам пожелать вам здоровья, теплых улыбок, и чтобы ваши детки вас радовали. Спасибо большое. Закира, ребятки, повернулись. Закира. Можно ручкой, я ручку положу.